Ребят, всем привет! Долгожданный контран. Вы сейчас видите мой ник вот тут вот. И нажимаем новую игру. Так, мы пропустили рекламу. Мы выбрали ножи. Начинаем. Выбираем за террористов. Так. Ну, выберем вот это вот. Ножи. Берем ножи. Керамбит. Бить. Ну понятно. У нас денег нет. Берем. О, уже зарезали кое-кого. Это странно. У кого какие ножи? Ладно, возьмем это. Побежим наверх. Ладно, это была первая часть. Всем пока.